11 часов. Здравствуйте, в студии Любовь Миронова. Главная новость к этому часу. В России впервые за год упали цены на новостройки. Подробности далее. Про главное. Средняя стоимость квадрата новостроек по нашей стране упала впервые с лета прошлого года на 0,5%. Об этом сообщили «Известиям» участники рынка. Среди крупных городов максимальное снижение зафиксировали в Москве, Перми и Казани. В числе причин изменения ситуации на рынке падение спроса на первичное жилье и конкуренция со вторичным рынком. И даже обычно более дорогая вторичка сейчас нередко оказывается дешевле сильно подорожавших новостроек. Есть вероятность, что до конца года стоимость недвижимости продолжит падать, считают эксперты. Про Европу. Массовые беспорядки, которые начались в пригороде Парижа несколько дней назад, перекинулись на Бельгию и Швейцарию. Как пишут «Известия», митинги в бельгийском Брюсселе проходили относительно мирно. Правоохранительные органы проверяли людей, вызывающих подозрения, и проводили задержания. При этом о начале беспорядков там сообщалось еще 30 июня. Люди вышли на митинги после призывов в социальных сетях сделать как во Франции. Позже беспорядки вспыхнули и в Швейцарии. Больше всего пострадал город Лозанна, где мародеры начали грабить магазины. Про митинги. Десятки тысяч протестующих собрались в центре Тель-Авива на митинг против судебной реформы правительства Беньямина Нетаньяху на фоне провала переговоров между правящей коалицией и оппозицией по поиску компромисса. Акции проходят 26-ю неделю подряд. Про продукты. В России утвердят метод определения подлинности меда. Такое поручение Госкомиссия по незаконному обороту продукции дала Росстандарту. Речь идет о самом современном подходе изотопном анализе сахаров меда. С его помощью можно будет определить фальсификат или же подтвердить, что продукт стал результатом пчеловодства, пояснили в Роскачестве. Тем не менее, данного метода для борьбы с фальсификатом недостаточно. Необходимо также доработать систему контроля и наказания за продажу продукта несоответствующего качества. Об этом корреспондентам Авторадио рассказал председатель Союза пчеловодов России Валерий Капунин. У нас в стране пока не отработаны механизмы и практически нет структур, которые могли бы глобально весь наш рынок меда взять и проконтролировать. И у нас не создана система доведения до наказания изготовителей и продавцов фальшивого меда. Даже если их привлекают, то они отделываются мизерными штрафами. Поэтому здесь надо привлекать не только государственные службы, будет это Роспотребнадзор или будут какие-то другие структуры, но и наши пчеловодческие общественности. Потому что они кровно заинтересованы в том, чтобы меда, которые поставляются нашим потребителям, были качественные и натуральные. Председатель Союза пчеловодов также добавил, что в доработке нуждается и законодательство, которое позволяет производителям и продавцам фальсифицированного продукта писать на этикетках не медосодержащий продукт, а мед, изготовленный по техническим условиям. При этом такие данные недобросовестные производители могут и не раскрывать. Про транспорт. Очередь из автомобилей на Крымском мосту со стороны Краснодарского края увеличилась до 7 километров. При этом со стороны Крыма пробки нет, об этом пишет агентство ТАСС. Про доллар. По данным Центрального банка Российской Федерации, официальный курс доллара на выходные и понедельник составил 88 рублей и 38 копеек. Про евро. Курс европейской валюты 96 рублей и 2 копейки. Любовь Миронова, служба информации. Авторадио. Движение только вперед.
представить нам два невероятных дня, по которых в песне поют два выходных. Конечно, если мы не говорим про отпуск, там уже невероятных дней побольше будет. Главное, чтобы они проходили эти дни с душой, с музыкой, в хорошей компании и в приятных местах. Кто-то уже отправился в сторону моря, легких вам и беспробочных дорог хочется пожелать. Ну а кто уже назад или просто к рабочей неделе возвращается в город, вам тоже легких дорог, и пусть будет на нашей с вами улице праздник и отпуск, и все остальное, все, что полагается. Ну и разумеется, работаем, отдыхаем вместе с музыкой Авторадио. Меня зовут Александр Вечер, приветствую всех, кто с нами. Делай громче.
слушаете средства массовой информации Авторадио Биробиджан. Радиоканал не имеет возрастных ограничений. Погода. Завтра в Ленинском ясно. Температура воздуха до 28 градусов выше нуля. В Амурзете преимущественно солнечная температура до плюс 29 градусов. В поселке Смедович также солнечная дневная температура воздуха до плюс 28 градусов. Вечером вероятны осадки. В Облучье ожидается ясная погода. Максимальная температура воздуха плюс 27 градусов. Завтра в Биробиджане преимущественно солнечная температура воздуха до плюс 28 градусов. Ветер юго-восточный до 4 метров в секунду. Атмосферное давление 750 миллиметров ртутного столба. Радиоканал Авторадио. Без возрастных ограничений. Я должен быть в каждом доме. Если припев не такой тупой бы был.
you get on the floor? Yes, sir. Yes, sir. Or should I kick your ass some more? No, sir. No, sir. Scream and shout and call my name. Captain Jack, Captain Jack. Or do you wanna feel the pain? Yo, yo, yes, sir.